После этого видео вы не захотите покупать себе Dyson, потому что вот эту укладку я сделала на Stylers VB, который стоит Мне 6000. просто уже надоело, что все вокруг показывают, как делать укладку только на Dyson. Поэтому я решила заказать стайлер с ВБ и показать, что можно обойтись и без него. Я подготовила свои волосы, нанесла термозащиту, просушила их на 80%, поменяла насадку на стайлере и накрутила себе вот такие локоны. Ну и кто еще скажет, что только с Дайсоном можно сделать красивую укладку? Артикул на вот это чудо с ВБ я оставлю в описании.